Тур Петров. А на десерт дайте что-нибудь? Может, тирамису? Нет, давайте клапути. Настя, что случилось? Настя, что случилось? Я локти просто. Вот урод. Он не сможет молодого. Знаете, как это неприятно. Представляю. Так, иди отдохни, успокойся, умойся. И разреши свободу. Мне ваши мексиканские знаете, мне нужны. Иди, пойдем. Да. Да, сейчас. Лавров, тебе. Мама. Тур? Мама? А откуда она знает этот номер? Алло, мама? Да, мама, я твоя мама. Будешь готовить форель с овощным жульеном. Для начала выпотроши рыбу, удали хребет и положи филе в холодильник. Понял, мамуля? Чего? Да я тебе попозже перезвоню, а то некогда. Целую тебя, пока. Мама здорова. Соус добавь копченую рыбу, шампиньоны и соль. Эй, ты давно хочешь курить? Да ладно. Мы сегодня раз поцеловались, ничего серьезного. Ну не расстраивайся ты. Знаешь, как он захол тебя сейчас? Ты такая же была? Одевай. Жилетку дай. Он не хочет. Один бар, принеси коньяк, я приду, позвоню. Иди. Подшируй рыбу желейным салоном и ставь ее в духовку на 15 минут. Масло едят. Ему там комплекс. Успокойся. Кстати, нас не запустим, что ж ты думаешь? Посмотри на него тогда, ты посмотришь, а? Слишком слабое наказание, понимаешь? Переспи с его другом. Переспать? С Костей? Да, с Костей. Так ему будет еще хуже. Ты имеешь в виду переспать? Или перестать? Я имею в виду переспать. И поверь, это лучший вариант. Действуй давай. Ладно. Макс. Иди. Привет. Значит так, слушай сюда внимательно, говорю мне. Если ты еще хоть раз тронешь кого-то из моих официанток, тебе вот этот баклажан засунут в самое место. Юля, что с тобой? Ну, все хорошо. А вот Настя рыдает целый день. Слушай, да у меня вообще с ней ничего не было. Вот инвалид, не посадил. Во-первых, я все видела. А во-вторых, мне все равно, что и с кем у тебя было. Я тебя люблю.
Сень, тебе что, заняться нечем? Молодец. У нас все устроено. Так, стол посмотреть. И добавить сливок. Костя, привет. Привет. Ты занят? Нет, да, нет, я нет. Это... Ты занят? Подожди. Ты хочешь, чтобы мы с тобой... Ты не хочешь? Да, нет, конечно. В смысле, я хочу. Итак, дамы и господа, мы готовы подвести итоги. На всякий случай. Вот Виктория Сергеевна, но блюдо. Попробуйте и скажите, кто из поваров сделал, справился лучше. Все. О, боже, победы! Мне понравилось вот это. А эту рыбу я бы вообще никому не посоветовала. Да, поздравляю, Муся. Ты победил. Сеня, тащи мои деньги. Как вы это? Спасибо, Виктория Сергеевна, спасибо. Можете ползти обратно в свой террариум. Господи, как же вкусно. Шеф, а ну-ка дайте попробовать, что там гениального. Погоди, я еще сам не распробовал. Я думаю, тебе надо попробовать. Триумфатор, этот шедевр. Да? Да? Очень вкусно. Вкусно, да? Давай, давай. Я вообще думаю, что тебе надо все это доесть самому. Как победитель. Давай, давай, всю рыбу. Вот, какая вкусная. Видишь, она? Начиночка, вот ты маленький, мой. Перестань смеяться, видишь, я доснимаю. Тихо. Потому-то это срыв. Все? Нам кажется, никто не помешает. Ну да. Костя, подожди. Я так не могу. Костя, прости, я хотела тебя использовать, чтобы отомстить Максиму. А он вообще заслуживает, знаешь? И я не против преподать ему урок. Ой, Кость, нет, не могу принять.